Вот такой у нас красивый красный поезд. Именно в нем мы решили встретить наш прошлый Новый год. Изначально я была против. Вы встречали Новый год в воздухе? Нет, я не хочу. Но в итоге все так здорово получилось. Так, наш новогодний номер. На Красной Стреле мы оба ехали впервые. Оказалось, тут все так уютно, да и сами мы, конечно же, подготовились. Взяли с собой оливье, свой домашний холодец, все для бутербродиков с красной икрой, ну и, конечно же, бутылочку шампанского. Поезд отправляется без 5:12, так что Новый год мы встретили на пути в Санкт-Петербург. Послушали речь президента, выпили шампанского, поздравили с Новым годом родных и близких, вкусно поели, посмотрели «Голубой огонек» и сытые и довольные легли спать под стук колес. У нас тут есть, даже я не увидела сразу, маленькое новогоднее чудо, елка.